Намасте, Махараштра. Мы живем в России, в Москве, и большим интересом наблюдаем за вашими успехами в борьбе с засухой в Индии. Мы всем сердцем желаем вам успехов и стойкости духа, чтобы у вас хватило сил, терпения довести до конца начатое дело, чтобы у вас у всех всегда была вода, чтобы вы достигли всех поставленных целей, и у вас все получилось. Наши сердца с вами!